Доброго дня, простите, можно задать пару вопросов? Да, конечно. Что вас привлекло в данном мотоцикле? Просто интересно посмотреть что-то новое, как бы я-то катаюсь больше на более высоких мотоциклах и захотел почувствовать, как это на более низком мотоцикле. И как ощущения первые? Очень необычно, он явно тяжелее моего, да, но я этого не чувствую. А ноги ставили, пробовали? Но ноги очень необычно. То есть вот само положение, как бы вот, когда сидишь прямо, я не привык. Ну, он называется круизер, то есть как раз на дальняк можно куда-то уехать. Но с таким сиденьем, думаю, да. Спасибо.